детей читают стихи о войне. Ученица второго класса Щедровской школы Романченко Ярослава. Война, она и есть война. Война, она и есть война. И тем, кто опален дыханием лютым, та чаша горькая, что выпита для дна, не слаще даже с праздничным салютом. Война, она и есть война. И по сей день былые ноют раны. И все-таки наденьте ордена, и с праздником победы ветераны.